Доброе утро, дорогие мамы. Расскажите, пожалуйста, какой у вас материнский стаж? Большой. <свят> <свят> а, два... у меня двое детей. А старший сын Никита, ему уже 8 лет, он ходит в третий класс. И младшая доченька, ее зовут Люба, и ей скоро 4 года. Спасибо, Мария а у вас. <свят> <свят> у меня тоже двое деток, двое сыновей. Младшему 4 годика, старшему 11 с копеечками. Доброе утро. У меня тоже двое детей. А старшему сыну 11 с копеечками, а младшей дочке 4 с половиной. Спасибо большое. Ну, трудно быть мамой, правда? Трудно. Давайте э, вы сейчас немножко вспомните, как это было. Правда, ваших деток мы не смогли пригласить сегодня к нам в зал, но мы к нам подготовили приемных деток, просим их на сцену. Детки, выходим. Так, детки, встаньте к мамам, разберитесь по мамам. Итак, самым сложным, наверное, в жизни состоявшейся мамы, это бессонные ночи и замена подгузников. Итак, первый конкурс для нас практический. Ведущие, пожалуйста, раздайте инвентарь. Ваша задача на время поменять подгузники вашим деткам. Итак, поехали. Поддержим. Светлана Витальевна тоже справилась немножко позже. Хорошо, спасибо, мама, молодцы. Итак, следующий конкурс. Часто в жизни мам бывает такое, что когда приходят гости в дом, и маленькие детки пытаются им что-то объяснить, мамам приходится быть для них переводчиками, потому что не всегда все понятно, что говорят их детишки. Итак, ваша задача сегодня вспомнить, как это было у вас, и перевести фразы, которые будут говорить ваши приемные дети. Итак... С кого начнем? Вику Пусть... Саню, пожалуйста. Выдра в ведро зачем-то нырнула. <решили> выдра в ведро зачем-то нырнуло. Выдра в ведро зачем-то нырнула. А, выдра в ведре. Выдругу утопила поняла. Ну, мама молодец, простите неправильно. Поняла в строголовку. Везет Сенька, Сонька, Сонька на санках. Сенька, Сонька везет на санках. <свят> молодец, аплодисменты. Вставай, Архип, Петуха, Хри. У меня думала то же самое. Кстати. Вставай, Архип Петуха, хрип.

Шесть мышат, в камушек шуршат. Молодец, Елена Петровна. Пусть он так ушел, но все хорошо. Я поправлю, что я газею, кто за Я не поняла, он там, ну, про бобра с газеей, кто за газеей. Я поправлю глаза У бобра? А, на из изели, глазели, глаза газели. А что пойду пой, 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 А пой, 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 сразу на пой, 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 шапка, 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 шапка. — Цапля сохла, цапля сохла, цапля сдохла. — Я вообще послышал «шапка» ещё. — Цапля сохла, цапля сохла, цапля «Цапля что-то сохла» во втором случае, потом «сдохла». — я Итак, цапля чахла, цапля сохла, цапля сдохла была последняя строгая глотка. Они у нас хорошие переводчики. Ну, а сейчас третий наш конкурс для наших мам. Говорят, у мам идеальный слух, потому что они своего ребенка слышат через несколько комнат, даже если тот немножко кряхтит во сне. Итак, сейчас мы проверим ваш слух. Мы будем вам включать минусовочки детских песен. Ваша задача угадать, что это за песня. Итак, можно напевать, если вы узнали песенку. Итак, для Светланы Витальевны первая песенка. Ну, Правильно, right. это песенка, когда возили Лисы и Алисы. Следующая песенка для Елены Анатольевны. Слышишь, как жёстко? По синему морю, в зелёной тюле Плыву я на белом своем корабле На белом своём корабле На белом своём корабле Меня не пугай Обладает. Ну и еще хорошим голосом. Итак, следующая песенка. I'm Мама петь отказывается. поздравляют вас с наступающим днем мамы и вручают вам медали Супермам.